Нужно жить во что бы то ни стало, прорастать сквозь горечь понемногу, начинать все с самого начала, в мелочах искать приметы Бога. Если в черный цвет твой день окрашен, если утро злое и колючее, нужно жить, варить на завтра кашу, поливать цветы и верить в лучшее. В самых безнадежных передрягах продолжай дышать, и станет легче. Иногда достаточно лишь шага, чтобы снова выпрямились плечи. Если к черту катится планета, и в судьбе полно тревожных вьюг, нужно всей душой тянуться к свету. Нужно просто жить, мой милый друг.